Мы идем на аргентинский открытый микрофон. В Амигос. Вы я не сильный в испанском, чи в там. Знаєте, чого такі довгі перебівки? Щоб ви розуміли, як ми довго їдемо. Ми приїхали вночі, хоча виїжджали в день. Ми думали, що трамваєм буде швидше, бо в нього є своя колія, в нього є своя дорога, але вийшло що навпаки. Мені здається, що посилки з Алікспрес приїжджають саме на такому трамваї. Мирославка, ти перший раз йдеш по Мігос. Що ти там хочеш побачити? Налесень в бу комнатушку, коли хтось розправлює стендап. А, так і є, так? Да? Про що ти хочеш почути стендап? Тільки не про сіті і не про пісів. А далі можна про все, що ти. Про це все ти можеш від мене почути. Я ще 3% довго. Паша, ты за меня переживай. Дядя Хорошо. Женя, ты придумала дядя Женю? Паша, да, это я придумала. Дядя Паша, Женя? Это мой бренд. Да, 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 да. А дядя Жора, ты будешь говорить? Нет. А дядя Коля? не Коля? Нет. А Валерий Павлович? Василий Нет, дядя. извини, не надо мне своих кумовьев перечислять. Мне надо с тобой поговорить. Скажи, говори. Эм... что ты делаешь 7 мая или апреля? Э, не знаю, я дивлюсь, я я себя... я какая пропозиция, если четверг. на корпоративе выступить. О! О! Зараз виключаю. виключаю зараз виключай, бо да. на секундочку. А завтра хто буде? Про Просто Ти? узнаю Ти? ціну. Ти? Я нажав паузу, але я скажу, 4 тисячі є. Ти? Мені нема чого приховувати. А сьогодні у нас виступають а... Саша Жогол, Леша Ральник, Андрей Цеховський, Андрій Цеховський. Він перший раз. А, ЦЦ Андрюш, точно, я сказал. Егор Шатайло, дядя Женя, ваш... я не выступаю. Как это? Я не. Чего это? А что я буду выступать? Я не хочу. Да, я стремаюсь новый материал читать. Да читай, Паш. А Нет, я его просто вообще не знаю. У меня заходы, потом мысль. Ааа! Вторник, будний день. Завтра много дел. Обожаю такие стендапы. Я так и знал, я так и знал, что это будет не стендап. холл а просто тусовка. Да, ну Так, так видишь, да. классно, да? Давайте, давайте, немного похлопаем, давай! Стендап, комедия, чуваки выходят, рассказывают свежий материал, который потом будет разрывать телек, но сегодня он разрывет стендап-комеди-холл. Комеди? Камиль. Забывай, Камиль я забыл, проверять. забыл про Я предлагаю всем в эту шапочку скинуть, кто сколько может, и мы соберем маленький призовой фонд. Стендап по трошки я в церкву конечно, просто. Это как караоке на Майдане. Ребята, караоке на Майдане, да. иди сюда. Ребята, собираем. А, итак, по приветствуем первого стендап-комика. Чувак, ты готов? Ты готов? Нет? Это твои проблемы, чувак. Это стендап. До свидания. Да? Да. И, и, и что, да. что было? Что ты сказал? Я? Да. Я Еще? Друзья, представьте. Как уже надоело этот стандартный шаблон. Друзья, представьте. Вы поняли, да? Еще <связывая> такая шуточка, мы уже попали. Вот чем больше нос у человека, значит, тем больше у него там козюлек. Тоже ладно, проехали. А, так и а... скажите, у вас было такое, что вы вот целуетесь, вот прям вот, вот, вот прям так страстно, прям вот так вот, прям с языком, прям вот так, прям зализываетесь, прям очень так губами работаете, хорошо, открывайте глаза, это жопа начальника. Было у вас такое? Нет. Нет? Ну и меня не было, поэтому я и без работы. У меня есть заход один, и там одна шутка. И помогите мне его разогнать, все же стендаперы сейчас. Да? Давайте разгоним просто, серьезно. В общем, я недавно проснулся от того, что соседи соседей лает собака. И я проснулся, и она еще час лаяла без перерыва, блядь, постоянно. Я не понимаю, что можно сделать с собакой, вот, чтобы она час лаяла. Ваш хозяин не пришел, просто положил книгу и сказал, читай, слух читай, сука. Все, вот это была одна единственная шутка, а дальше варианты. Вектор, Вектор можно задать, я там уже разгонил. А, собака пела караоке, может, м один. Когда, когда хозяева уходят из дома, собака поет караоке на М1. Алексей, заслуживает этот комментарий? записал, что вырос с Хорошо собак берут, берут вместо сигнализации, их обокрали, и она будет ждать, пока вернутся. Не, не, не. Сработало. Это, Сработало. Со, это, собака с цыплом. Зашли в горы, понял? Нет. А со с цыплом, да? Это нихуя не делаем. Она объясняет где деньги, чтобы ее не побили. Да, это собака прораб. Она просто там говорит нужные вещи, просто никто ничего не понимает. Она вот так тебе надо обновить. Слушайте, вы как коники говно. Вот, например, у меня был друг, и он в детстве на полном ходу засунул руку в вентилятор. Сломал три пальца. Раньше это называлось «долбоёб». Сейчас это называется выйти из зоны комфортной и получить новый опыт. И... Люди путают э, саморазвитие с нарушением правил безопасности. Потому что представьте, если бы в новостях э, диктор говорил... Сука, нет, нет. Спасибо, дружище! Никто не слушает, ну всем пофиг. Но... Новый опыт. это твой новый опыт. Это новый опыт, друзья. Как бы я сегодня хреново не выступил, я просто смогу сказать, это был новый опыт. Ты вышел из, зоны, был... комфорта. Вышел из зоны комфорта. <laughs> я вышел из зоны комфорта, да. Да, еще про Николая говорят, что вообще это город Крапелов, город невест. Ну, блин, я за всю свою жизнь там видел ни одного корабля, кроме тех, которые можно было рассыпать. Вот. Если вы соберетесь взять замуж девушку из Николаева, из города Невест, то в Николаеве сходите с ней в сауны перед этим. Вот. Если банщик с ней не поздоровается, то это ничего не значит еще добрый вечер. Да. Меня зовут дядя Женя, действительно взрослый, мне 43 года. И вот взрослым иногда, иногда быть прикольно и хорошо быть взрослым. Потому что если бы мне было 30, все мои друзья с меня бы вот прикалывали, сгорели. Ездишь по клубам, выступать, на телек тебя не взяли, лошара. А когда мне 43, все мои сверстники говорят, у тебя есть силы, Пару раз в неделю поехать в клуб и 10 минут постоять, выступить. Ты самый, сука, крутой из нас. Недавно ехал с отцом и э, состоялся такой разговор. Он говорит, Леша, э, тебе уже 27 и как бы, ну, уже не юнец. И я думаю, что... Э, спасибо, как это не юн? Просто я же вчера дракона убил. Я, э, я же когда заиграл к своей девушке, я на ощупь, ну, он продолжил и говорит, «Знаешь, в принципе, ты уже скоро перейдешь в разряд второсортных женихов». Просто я не думал, что это как-то зависит от возраста. Я не представляю, что девушка говорит, «Леша, прости, я ухожу к Игнату, ему всего лишь 17, золотая пора, ему еще предстоит разъезд от родителей». Просто вот второсортный мужчина — это тот человек, который покупает себе черные одетасы, чтобы можно было под, под брюки, под Алтай. <сёк> и давайте вот последний блок я просто... Я прочитаю, я прочитаю то, как, то, как она мне написала. На это 8 марта я, как и все женщины, получила цветы. Леша утром подарил мне букет. И это было настоящее чудо. Чудо, что этот букет таки смогли кому-то продать. Это был прекрасный букет. Я просто купил цветок в горшке. Я просто думал, что выгодно, и земля, и горшок бесплатно, заебись. А оказалось, нет. Это были нарциссы в горшке. Такие самые жлобские цветы в Киеве. Он, конечно, не хотел самые жлобские в мире подарить. Мне оно так получилось, что самые жлобские в мире в Киеве. Хорош! Так, давайте тогда про собаку пошутим. Вспомним шутки для Кораблева. Почему собака гавкала э, час? Потому что у нее там было караоке, и она там пела. Все, мы перебросим. Спасибо. Вы заметили, как нашему правительству устраивать на иностранцев? Вот, например, в метро э, Арсенал объявляют как... Э, Метро Арсенальная, выход до парку Славы, там музей Великой Вечезняной войны. Перевод Арсенальная стейджу. Все. <свят> типа, слышишь ты иностранец, блядь, ты здесь никто. Тебе достаточно будет название остановки. Вот ты подваришься на следующей остановке, на, на станции Днепро, когда откроется не та дверь, которую ты ожидал. <свят> Просто что если бы иностранцы себя так с нами иностранцы поступали? Ты купил себе мультиварку, а в инструкции на русском написано просто мультиварка. И ниже, ты нам, никто, тебе хватит и название. Блядь, Дэджек, вот вы по-любому самый смешной на работе, серьезно. Знаете, у меня есть только один претендент на эти бабки, но откровенно. Я думаю, вы со мной согласитесь. И это Андрей Цеховский. Вот это забирает вещи больше день. ну что ж в принципе все В воскресенье будет здесь чернушка поэтому доставайте весь за лунный и тащите его на сцену Ура! Леш, это твой главный провал нет, нет. понимаешь стендап он должен быть разный ты должен коснуться дна кто-то это делает случайно решил сделать планированное погружение ты вам не какая-то там Просто площадка, просто барчик, куда все приходят, просто попить. И тут ха -ха, шуточки здесь целенаправленно. Ребята приходят, подготовлены, проверяют материал. Они, они живут этим. Это их бремя, их судьба. Придай комик, до чего ты готовы? Что он, возможно, будет один из пяти людей, сидящих в зале. Но это ничего не значит. Надо отрабатывать так, как будто бы стадион сидит. Банка тоже не сразу собиралась. Да, банка не сразу строилась. Это в неделю будет Чернуха? Да, да, воскресенье будет чернь, чернь. Чернь, чернь. Зовите друзей, сами приходите. А я храни какие в черне, то есть не можно шутить про говно. Нет, про... нет, а нет, что ты? Нет, как, вообще это, как это? Брать. Конечно. Открытый микрофон прошел Мы тоже, прошло всего 10 человек, 7 выступающих. Андрей! Ты молодец, ты разорвал. Ты, да ладно, ты, ты лучше сегодня. Буквально одно словосочетание, отношение к этой ситуации, потому что ты задаешь новый век. Знаешь когда... Появляется ну, какой-то такая... новый клуб в их компании. Ага. Я вот это чуть сочнее будет. Другие пытаются им навалить что-то. Понял? Вот как сейчас было. Мне кажется, я... Думаю, мастер-класс от Дениса Коробля. вот Ты любимчик дяди Жоры. Что а а, значит любимчик? Я отрабатываю А правда, что вот в командах, э, типа, перед выступом, все там взбираются в кружок, все один одного по жопе хлопают, то вы трахаетесь? Нет, неправда. Э, все... Там в основном все выступают по парам. <свят> и все... И все трахаются по парам. Я, а я один строчнул и пошел на сцену. То есть я как бы в, собственно... я в тайме такие там. Ну это на моем жизненном пути самый лучший открытый микрофон, который был вообще у меня. Это первый твой открытый микрофон? Нет, это не первый, у меня большой опыт. Это какой твой выступ на рафонку? Ты работаешь твой выступ? Ну, уже нет. Вот после этого Просто жизнь поделилась до открытого микрофона сегодняшнего эпизода Бегу на любой открытый микрофон, потому что недавно так полежал в больнице И было время написать материалы написал его по ощущениям на час лишним. И мне, чтобы все проверить по открытым микрофонам, нужно 12-14 микрофонов, так что работы вот. То есть Е, все-таки плюсы из украинской медицины, да? Стендап тайм, стендап ЮА. Кличте Андрюшу, он выступать просто. И здесь. И здесь. Я знаю Паша на состоянии алкогольного опьянения. Паша, когда доходит до определенной кондиции, начинает хуесосить всех вокруг беспощадно. И с ним Ой, иди невозможно... в жопу, блядь. Кто <существом> хуесосит, блядь? Заволы <существом> ебало, понял, блядь? Просто тепло. Не, пацаны, если честно, я на пьянию. Паш. Паш. Це був відеоблог Паши Євчука. Підписуйтесь, ставте лайки. Що він демо ще говорить? кидайте стендап. Всім пока. Я вчора трішки втомився, тому запишу вже сьогодні, вже в середу. Амігос це бар, в якому не варто перевіряти матеріал. Так? Ти можеш перевірити себе як коміка. Якщо ти виступиш до кінця, не зб'єшся, просто прочитаєш свій стендап, значить ти можеш виступити і вдавлювати на інших площадках. Ну і хотілося б звернутися до глядачів, так як вони, основне, що є в стендапі, без глядачів не буде стендапу. Якщо ви прийдете в Амігос, коміки теж будуть ходити. они будут знать, что там есть глядач, и они будут ходить и проверять материал. Поэтому все зависит от вас. Приходите в Амиго с каждым вторым. Давайте поддерживать один одного.